Не обижайте матерей, на матерей не обижайтесь. Перед разлукой у дверей нежнее с ними попрощайтесь. И уходить за поворот вы не спешите, не спешите. И ей, стоящей у ворот, как можно дольше помашите. Вздыхают матери в тиши ночей, в тиши тревожной. Для них мы вечно малыши, и с этим спорить невозможно. Так будьте чуточку добрей. Опека их, не раздражайтесь. Не обижайте матерей, на матерей не обижайтесь. Они страдают от разлук, и нам в дороге беспредельной, без материнских добрых рук, как малышам без колыбельной, пишите письма им скорей. И слов высоких не стесняйтесь. Не обижайте матерей, на матерей не обижайтесь.